Всем привет! С вами Бомб01, и сегодня мы поиграем в прикольную игрушку. Называется Бой мутантов. Вообще-то, битва собак-мутантов, если вы хотите узнать, поиграть тоже. Пишите битва собак-мутантов. Вот, нажимаем на play и кубочек. Вот сюда. Ой, это круто. Так. Так. Окей. Скип. Вот так. Как бы. Давай. Вот это. Силу. Ну то. Смотрим, что из этого у нас получится с маленькой бедненькой собачкой. Какие когти. Ой-ой-ой, у нас противники жесткие, знаете ли. У нас противники. Это, по-моему, самый лучший удар. О, сколько отнял. Так, он нам мало отнял. О, вот, хороший удар. Душ. Хочешь поиграть? Конечно, что хочешь. А зачем ты эту защиту ставить? Не поможет. Душ. Как? Защиту все-таки надо ставить. Давай этим попробуем. О, это... Не, вот это самый лучший удар наш. Так вот. Все, мы выиграли, ребята. У нас повезло. Да. Так, если мы не успеем, выйдет еще одно видео. Да, если мы не успеем, выйдет еще одно видео. Сегодня же, смотрите, хорошо? Так, сегодня давайте возьмем это и вот это. Что из этого у нас получится? Вот, смотрите, с рогом уже, как единорог. Серьезно, как единорог. Это какой удар? Сколько он отнимает? Ну, так себе. О, смотрите, у него уже нету этого, кожи. Есть только один скелет. Давайте это попробуем. Ой, еще раз. Когтями. Вот так тебе. Снова мы его. И вот так тебе. Мы сейчас выиграем точно. Не посмотрите на него, он умный. Делаем вот так, мы выиграем сейчас. Да, выиграли. И что у нас сейчас будет? Это очень интересно. Что у нас сейчас будет? Так, у нас дали эту, хочу эту, хочу силу еще. Что у нас из этого получится? Это уже не собака, это уже чудовище какое-то. Смотрите, тут у нас зеленый, почему-то у него было красное. Если вы знаете, почему это так, пишите в комментах. У него уже рога появились. Отличненько. Это вообще не отличненько. Нет, зачем ты нас лошил? Вот плохой. А мы сейчас сделаем тебе тоже решение. Вот так вот тебе. Еще вот
так вот тебе. Не надо было оглушать меня. О, что это у него за хвост даже? Так. Теперь давайте вот этот. Что он нам сейчас делает? Нифига себе. Лечилка? Давай это сделаем. Оглушение, что ли? Лечилку. Нам нужна лечилка, реально. Ребятки. Нам нужна лечилка. Так. У нас, наверное, еще осталось 5 минут. Я буду смотреть, когда ближе. Ну, вот так вот, как бы. Делаем это. Защиту. Ну, молодец, Игнатик. Оглушение тебе делаем. Оглушение. Так, еще одно оглушение. И только можно себе сделать лечилку. Ну, лечилка это тоже хорошо, ничего такого. Так, мы это видео точно не кончим. Так что смотрите еще одно видео. Вот этой же самой игры. Я сегодня выпущу. Ага. Вот оглушение. Yes, мы сейчас выиграем, ребятки. Ребятки, мы сейчас выиграем. О, мы выиграли. Что сейчас у нас тут будет? Давайте посмотрим, что у нас будет. О, нам уже дали 4, чем можно использовать. Давайте возьмем это. Пасть, когти и силу. Так, сейчас будет точно какой-то мод. О, смотрите, какое чудовище. А это супер уже чудовище. Это не собака уже. Это уже не собака, это червяк. Это червяк. Но у него меньше хп, потому что он червяк. У червяков всегда меньше хп. Всегда при всегда. Запомните это. У червяков всегда меньше хп. Зубы. Плохой червяк. Ага. Делаем это. Так, сейчас сделаем эту войну и все. Я буду прощаться уже с вами. Это и это. И все, пошли. Точно мы там будет. Точно, приточно. Он будет уже вообще не собака. Смотрите, что это. А у червяка что добавилось? Да нет. А, вот это защита. Вот, это делаем сейчас. Посмотрим, что на это. А, ну, не знаю, но не очень так хорошо хп отнимает. Ага. Зубы. Зубы. Хорошо, сколько у меня так отняло. Вот это. И мы сейчас точно победим. Если будет точно такой же удар, мы сейчас точно победим. О, он улучшился. Не улучшайся. Не улучшайся. Запомни. Вот есть. Теперь нам. Ты не улучшайся. Запомни. Никогда не улучшайся. Ну, поставил защиту. Ну ладно. Блин, сейчас видео
оглушение. Окей, всем пока. С вами был Бомб 01. Всем пока. Или у нас видео еще идет? Не пока. Можем дойти до конца. Убить все-таки этого плохого паука. Защита. Ну, можешь не ставить защиту. Вот это сделаем тебе. За то, что поставил защиту. Ну да. Ну, короче, всем пока. С вами был Бомб 01. И